Всем привет, мои котятки! Я хотела с вам сказать, что в принципе у меня набралось 7 подписчиков. Я не знаю, кто подписался. Да, у меня есть один. Ездила на природу, никто не посмотрел, это жаль. Господи. Я вам очень хочу сказать, что я заболела реально. Я заболела, у меня 37 градусов тела, мне 37 градусов тела, я не знаю, как объяснить вам. Ну, я реально заболела. Я не знаю, я не кашляла, но я как-то заболела как-то. Я очень сожалею, что не смогу снять. Ой, господи, куда я зашла? Я сожалею, что не буду уже снимать видео уже. Попробуем. Вдруг я не закашляю. И у меня все равно будет простуда, и я все равно не буду кашлять. Я не знаю, как это шутка, блин. Я не кашляю, а у меня температура 37 градусов. Это точно мое какое-то, не знаю, точно.